был к безделью не приучен, джалама невезучий. Чтоб спастись от разных бед, он объездил целый свет. В Генуе терял он гены, в Падуе с коня он падал. Не нашел жены в Женеве и в Тоскане тосковал. Бился с барсом в Барселоне, разуверился в Вероне. В Пампе он хотел пампушек, манты в манту искал. Въехав в яму на Ямайке, он не стал копать в Клондайке. И к тому же в Лавалетте проигрался в пух и прах. А еще во время странствий он раскладывал пасьянсы. Масть на масть, как звук на отзвук, страсть на старость, смех на страх. И никто не знал откуда, и никто не знал куда он. То он в Слонами слонялся, то он в Бежецк убегал. В Померании не помер и уехал жить в Житомир, а пасьянсы не сходились. Ну, а он не унывал. Как-то раз под Акерманом ветер вывернул карманы, ветер расшвырял колоду. В чьих теперь она руках? Джероламо невезучий, может быть, у вас получше. Все сойдется. Звук и отзвук, страсть и старость, смех и страх.